Ой, всех витай, слава богу, была молитва за служителей массианских роман, за служители церкви. И первый раз перед его прерву Владимир Крючок. Вот. Вот. Так. Я вот тут по-немецки сказать, Лев. Шалом Айна, так, Адриана Поп, Шаломчик из Хельзенкирхен, тоже Германия, Адриана, Шалом, Хельзенкирхен, Роман Небесный, Машет, Шалом, Роман, так, Шалом Адри... Адриана и Анастасия Луц, Шалом, Русская Шалом, Анастасия, Аллилуйя, если вы знаете, как по-немецки написать «Let's pray», «Давайте молиться», то напишите, пожалуйста, я буду знать. Потому что я это как-то размышлял, думал, как это сказать. Так, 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 так. Если у вас будут какие-то места писания по молитве за рэпа, за, за пастырей и за ваших раввинов, то вы пишите Аллилуйя, Аллилуйя. Давайте кратко помолимся и будем молиться. Для наших пастырей раввинов, и Каждого из тех общин, кто присоединился. Международная молитва, это прекрасно. Аллилуйя. шалом. Шалом тебе Господь, шалом тебе наш Ишуа. Мы прославляем тебя, мы благословляем тебя в это время. Прославим тебя и молимся, чтобы ты повел нас в этой молитве, чтобы прославилось твое святое имя, чтобы ты наполнил Господь и нас, всех нас, чтобы ты наполнил всех нас твоим Святым Духом, Господь, чтобы Ты наполнил нас Дух Святой, Господи. Наполнил... Все наши мертвые можно набрать и, и уже полный запас прислуха, и уже помазанный керьбо.